хореографічний ансамбль Іскорка та ансамбль естрадно-спортивного танцю Графіка представили глядачам на звітному концерті свої кращі номери за останні два роки. Ці два танцювальні колективи, що діють при міському палаці культури, стали лауреатами та дипломантами всеукраїнських і міжнародних конкурсів та фестивалів. Для вихованців іскорки та графіки початок червня став напруженим та насичним у тренуваннях, репетиціях, підготовці номерів. той час, коли інші діти з настанням довгоочікуваних канікул можуть расслабиться. Творчу працю дітей и їх керівників у концертному залі оцінювали батьки, гості та друзі. Як зізнаються юні учасники хореографічних колективів, під час виступу, попри хвилювання, на сцені вони отримують і задоволення, бо танці невід'ємна частина розвитку і самовираження. Дівчата за отриманий досвід та знання завдячують своєму керівнику, який докладав зусиль, щоб діти мали не тільки хороший показовий результат, але й прагнення розвиватись, підніматися на вищі сходинки. Я займаюся танцями тут два года. Для меня лично это вообще пол жизни, потому что моя бабушка занималась танцами, мама, и я тоже вот сейчас занимаюсь танцами. Мы всегда понимаем, что если Людмиле Ивановне что-то не нравится, значит это наша вина, значит это мы должны стараться делать все к лучшему. Ну вот еще она настраивает нас, чтобы мы доказали другим, что мы сильнее остальных. когда серьезно выступаю, я волнуюсь. Ну, а чаще всего я как бы чувствую, что я скоро, может быть, поеду там куда-то и буду выступать на большой, огромной сцене. Я еще с детства, когда была маленькая, мы с бабушкой ходили на концерты, я всегда вставала в зале, танцевала. Мне очень понравилось. И бабушка решила с мамой мне сразу дать уже 7 лет, и я хожу на танцы. Мне очень нравится. Танцы можно передать все, свои чувства, искренность, свое хорошее настроение. Нужно стараться, нужно терпение, цель должна быть. Ты должен этого хотеть и стараться постоянно говорить себе я это сделаю у меня все получится даже ага. если что-то не получается не нужно ныть не нужно на это тратить время просто нужно стараться и поддерживать себя и морально и вообще и физически Хореографічні колективи святкували свій ювілей. Ансамбль Іскорка на чолі з художнім керівником Людмилою Стряпухіною відзначав 35 років. Ансамбль Графіка, керівник якого Євгенія Ширінська, відзначав 30 років. Учасниць цього дня перебувають на сцені востаннє, оскільки стали випускницями. Музичні ритми, софіти, коліси, друзі, конкурси, тренування залишаться у приємних спогадах. Залишати друзів та вподобану справу разом з дитинством зовсім ні в кого не виникає бажання. «13 років проходити на танці і патаму так от взяти, і бросить просто це все. Ми все одно буду продовжувати, звісно, займатися тим, чим нравиться, то що виходить. И графика. И напомню, что нашему коллективу, э, нашему дворцу культуры уже больше 35 лет. И вот со дня основания Людмила Ивановна Стригухина является бессменным художественным руководителем хореографического ансамбля танца искорка чуть позже, чуть меньше 30 лет бессменным руководителем графики является Ширинская Евгения Михайловна. Грамотой награждается Смолов. Посещать этот коллектив я стала совсем недавно, ну как, почти недавно, 4 года назад. Запомнилась больше всего то мой первый день, который я провела здесь на танцах. Это была такая необычная атмосфера. Я пришла, и мне сначала было немножко страшно, потому что сложно было влиться в коллектив. Но я так думала, что будет сложно влиться в коллектив. Но меня здесь приняли хорошо, у меня стали получаться. Помню свои первые шаги, которые... Мне помогала Людмила Ивановна все это время. Она меня тянула. И я ей за это очень благодарна. Благодарна нашей Юлии Александровне, которая много тоже вложила в нас не меньше, чем Людмила Ивановна, за ее прекрасные постановки. И хочу выразить благодарность Людмиле Ивановне за то, что она смогла воспитать мне упорство которым я буду пользоваться на протяжении всей своей жизни. Я думаю, еще что ее я никогда не забуду. Она как моя вторая мать, которая тоже воспитала меня. Очень не хочется уходить отсюда, ну, поскольку это все-таки я проходила сюда 10 лет. И как-то оно все так быстро и вообще, ну... Я тут провела лучшие годы своей жизни. А у наймолодших учасниць все тільки попереду. Їхні танцювальні ритми ледь починають набирати обертів для мами маленьких вихованок і радість, і водночас хвилювання, коли донечки перебувають на сцені, Більше волнення і таке чувство, що я плучу сама навіть 10 разів вийшла, один раз виходять дівчинки. Очень переживательно, очень трогательно, ну просто до сльоз. Хотя у нас, конечно, был первый дебют, там три движения в финале, но все равно. Мы ходим к Любимине Ивановне. Мы, мы хотим стать балерины, чтобы, чтобы красиво танцевать. И по, мы хотим подрастать, и как большие хотим танцевать. Мы ходим в Искорки. Один уход, нам очень нравится. Девочки получают большое удовольствие, стали более активные, нравится танцевать. Меч... Мечта у них стать балеринами, танцевщицами, большими звездами. Так что у нас все хорошо. Нам нравится выбегать. И потом делать чесынку и кружиться. А потом делать что-то так вот нравится. Люблю там на школі з Михайлом Зміхала Нові зустрічі з іскоркою та графікою ще попереду. Наглядачів чекатимуть нові та цікаві номери.